кусочек фольги отправляется в горшочек. Вуаля! Шарики приобретают очертания гусенички. Вау, да это куколка Лол! Перекрасим волосы в розовый. Пустышка крошки в виде цветочка. Отдыхай, малышка! На полянке в глуши волшебного леса прекрасная бабочка Флэр нянчит крошку-гусеницу. Моя славная петунья, уютно тебе спится в цветочке. Гусеничка милая, пушистая, но очень прожорливая. Поешь смесь из бутылочки. Фу, это для малышей. Крошка нашла кое-что получше. Ого, ты осилишь весь этот листочек? Конечно, мне надо расти. Из тебя получится бабочка с характером. Горжусь тобой, малышка. Приступим к столярным работам. Сизаль послужит пушистым декором. На ветвях распустились чудесные бутоны. Половинки контейнера пригодятся для лежанки. Постелим внутри мягкие пледики. Соединим половинки в кокон, пусть висит на краю веточки. Нежно-розовое укрытие гусеницы перед превращением создано. Совсем скоро моя кроха превратится в куколку. Все должно быть прочно и красиво. Гусеничка заслуживает лучший кокон. Петунья сама знает, что делать дальше. Вжух, и готов теплый кокон. Крошка готовится стать прекрасной бабочкой. Ох, долгожданный час. Почитаю ей сказку, чтобы сделать этот миг волшебным. Ой, посмотрите, кокон шевелится. Жаль, что мама уснула. Ох, пропустила момент чуда. Вау, я теперь бабочка. Мамуля, просыпайся. О, Петунья, какой ты стала красавицей. И как я могла задремать? Ничего, смотри, я уже умею летать. Как быстро ты учишься, способная малышка. Пушистые облачка станут мягким наполнителем. Обтягиваем матрасик тканью, приклеиваем на основание. Немного лозы и яркой зелени. Бортики расцвели чудесными цветами. Добавим подушечку. Кроватка покачивается на лианах. Спокойного отдыха, малютка. Петунья не хочет сидеть на месте и слушать сказки. Не поседи, подавай веселье. Мама, я полетела к приключениям. Эй, ты куда, маленькая проказница? Бабочка хочет путешествовать с цветка на цветок, пить нектар и парить в облаках. Ох, не скоро она наиграется. Маме остается только ждать возвращения доченьки. Юху, как прекрасен мир! Мамочка, я устала и проголодалась. Давай покушаем, моя любознательная крошка. Ням-ням. Очень вкусно. Может, посмотрим вместе Лалилу? Конечно. Под любимые видео бабочка уснула. Тихонько, вот так. Доченька в кроватке. Спи сладко. Впереди новый яркий день. Малышка отмечает день рождения в кругу друзей. Задувай скорее свечку и не забудь загадать желание. Всем приветики. Что ж, какую ткань выбрать? Куколка решила сама сшить роскошный наряд. Розовый корсет подойдет к фатиновой юбке. На запястьях пушистые браслетики. Как стильно! Позвольте создать вам шикарную прическу. Белокурые пряди безупречно уложены, а в волосах заколоты бутоны роз. Но где же крылышки? Конечно, дорогая, теперь они сильны и прекрасны, как никогда прежде. Добавим пушистые реснички. На ногах очаровательные туфельки.
Я стала старше, как я люблю расти. Поздравляем! Юху! Петунья, расти смелой и красивой бабочкой. Спасибо! Это тебе, подружка. Вау, волшебный единорог. Вы с ним похожи. Спасибо. Новый подарок – очаровательная куколка. Праздник продолжился сладким застольем. Эльвира – та еще злюка. Она просто обожает бабочек. Но девушка предпочитает не любоваться ими, а ловить. Хе-хе, наловлю побольше. Буду разглядывать чудные крылышки. О, вот и первая. Ну-ка, быстренько залетай в сачок. О, несносные бабочки. Еще и смеетесь с меня. Ну, я вам покажу. От злости девушка превратилась в паучиху. А сачок стал ее верным спутником в злодеяниях. Проволочное колечко соединяем с ручкой из ветки. Оборачиваем ручку синельной проволокой. Сачок опасен для бабочек, лишь бы он не попал в плохие руки. Паучиха Эльвира явно задумала что-то недоброе. Сыграю-ка их любимую мелодию на арфе. Слетаются глупышки. Ха-ха, работает. Давайте-ка поближе. Попались! Паучиха наловила полную клетку бабочек. Вот негодница! Не допущу, чтобы бабочки были в неволе! Летите, вы свободны! Добро всегда побеждает зло. Угу. Девчонки, привет! Давайте летать на перегонки. Попробуйте догнать! Вот так всегда. Летим скорее. О, включаю высшую скорость. Бабочки ринулись за Петуньей. Но догнать быструю малышку непросто. Не догнали. Я самая быстрая бабочка. Бе-бе-бе. Ну вот, Петунья увлеклась хвостовством и врезалась в дерево. Эх ты, не надо было дразниться. О, странное ощущение. Красотка повзрослела. Ух ты, еще и получила копну белоснежных волос. Парикмахеры за дело. Подготовим детали будущего наряда. Пышная юбочка солнца и топ сложились в чудесное платье. Дополним его кружевами и фатиновым подъюбником. На шее бисерный чокер. Как красиво! Нужны крылышки по размеру. Вау, просто фантастика! Да, что со мной? Крылья будто стали больше. Неужели я стала старше? Где бы взглянуть на себя? Ах, действительно, стала старше. А как хорошо, мне нравится. Прекрасная погода. Вот бы устроить небольшой пикник. На этом берегу озера я еще не бывала. Как красиво! Чудесный холм. На природе всегда просыпается аппетит. А как приятно поболтать ножками в чистой родниковой водичке. Чем бы заняться? Придумала. Нужны веточки, сетка и немного пряжи. Складываем веточки в пяльце. С помощью шнурочка закрепим стыки уголков. Ну вот, на пяльцах распустились вышитые цветочки. Упс, забыла иголочку дома. О, ежик, дружок, выручай. Спасибо, дорогой. Теперь я смогу создать чудесную вышивку. Мои любимые цветочки всегда вдохновляют. А остаток нитей подарю ежику в благодарность за помощь. Держи. Уф, спасибо, свяжу себе свитерок. Вау, вышитые цветы совсем как живые. Браво, юной мастерице. Послушайте, детки, у семейства всех бабочек есть древнее поверье, что особый нектар может сохранить молодость навсегда. Просто мечта, не правда ли? Да.
Добрый день, тюльпана. Прабабушка сказала, что рецепт нектара можно найти в вашей библиотеке. Петунья, ты обратилась по адресу. Такс нужно поискать. Я сама. О, придется перелистать стопку книг. Да уж, но он точно где-то есть. Посмотри внимательно в этой брошюре. О, нашла! Ура! Какие древние записи! Пожалуй, можно усовершенствовать формулу в моей современной лаборатории. Подготовим стеклянную бутылочку. Выбираем наполнитель. Распишем бутылочку цветами. Нектар очень важен. Попробуем смешать несколько новых ингредиентов. Готово. Этот нектар даже лучше прежнего. Помимо молодости, он навсегда сохраняет хорошее настроение. Талантливая петунья подарила миру бабочек новый уникальный эликсир –